Зовні видається звичайнісінький будинок, який нічим не відрізняється від інших. Здивування викликають технології, за допомогою яких його створено. Юрій Колесник вже 10 років займається альтернативними можливостями отримання енергоресурсів. Результат очевидний. На сьогодні цей будинок вдвічі менше споживає блакитного палива. За необхідності може 100% обходитися без централізованої подачі електроенергії. Проживая в сельской местности, вы понимаете, что тут электроснабжение нестабильно, особенно сейчас. То есть это началось как бы не, не вчера. Да, и вот, я пришел к выводу, что мне нравится жить, будем говорить на природе, но в то же время на природе очень часто отключают электроэнергию. Ну, я этот вопрос решил с помощью солнечных панелей ветрогенератора. ветрогенераторов. Ветрогенераторы я сам собираю. Солнечные панели беру, поликристаллы тоже собираю. Ну, потому что дороговато брать готовые даже у производителей. Ну, в принципе, будет дешевле брать все равно у производителей, чем э, покупать их. Если это освещение, то, будем говорить, ну, месяц хватает заряда батареи. Это, то есть, это освещение. Если мы говорим, холодильник, да, холодильник хватает, и, и даже сейчас солнца нету, холодильник хватает. Но э, стиральную машинку, будем говорить, это уже когда есть и солнце, есть ветер я включаю уже и солнечным. Ну потому что уже, как вам сказать, батареи тоже нельзя на пределе заряда держать, надо и периодически давать ему цикл разряда. Поэтому когда летом солнышко, то иногда приходится и, ну то есть все, все включаю все. Вітрогенератор, за словами Юрія, можна виготовити власноруч максимум за 2 дні, не докладаючи надто значних зусиль і великих коштів. Вітрогенератор він дає розчетних, він дає 400 ватт, ну, тобто він на 10 метрах в секунду. В середньому, в середньому 4-5 метрів в секунду, це 20-30 ватт. Це не немного. Ну, опять же, каждый, каждый день по 30 ватт, это уже как бы и, и, если учитывать, что он не один, ну, как бы это, ну, это просто как бы, я говорю, малобюджетная, сейчас у меня модель идет, потому что этим люди заинтересовались, потому что э, мои подписчики этим заинтересовались, как сделать генератор за один день. Ця лампочка працює зараз на електроенергії, виробленій за допомогою вітрогенератора та сонячної батареї. Це далеко не єдина розробка експериментатора. Вдосконаливши системи опалення та застосувавши термос утеплення будинку, Юрію вдалося на другому поверсі отримувати плюс 21-22 градуси Цельсія, зовсім не витрачаючи на це блакитного палива. Самий природний елемент, який має теплопровідність – це воздух. Задача була не створити ці умови, при яких буде образовуватися. конденсат и конвекция. То есть, вот э, до тех пор, пока этот вопрос не был решен. А так воздух это ну, неограниченный ресурс. Вы же понимаете, что, ну, что такое э, сделать такое утепление пенопластом, это надо там метр, метр делать утепление. Или, или взять воздушную прослойку. Здесь нет э, ни изолона, ни пенопласта, ни минеральной ваты. Я не говорю, что этим утеплять не надо и не стоит. То есть но здесь этого нету. То есть, здесь идет внизу звукоизоляция между первым этажом, и вот здесь идет минеральная вата. То есть вот в этом пространстве. Все. Утепление само, верхние камеры, боковые камеры, не применяется ни один из, будем говорить, стандартных. которые применяются повсеместно, скажем так. Юрій зараз. Працює над отриманням патенту на свій винахід. Подібний досвід мають канадські та німецькі претенденти, але є певні відмінності. Тож Юрій намагається довести та обґрунтувати авторство. Я шоу своїм путем я в тих патентах вообще нічого не знав. То тобто, по-хорошому я брав є софрські енерганізавісіми дом. Там приміняється одна камера. Вот, я, будем говорить, пошел по пути многокамерности. То есть, ну, вот этот проект только сделал, немножко его доработал. Ну, получилось, как бы, это ну, каркасное, скажем так, каркасное камерное утепление. Там применяются другие способы, но это, как бы, уже такие больше юридические такие моменты патентования, чем, будем говорить, технологические. Технологические не выполнены совсем в, в, другом, в другом смысле. Щодо недоліків, ця технологія, ймовірно, як і будь-яка інша, їх має, але стосуються вони винятково окремих приміщень для стандартних осель, говорить Юрій. Термос утеплення буде високоефективним. Недостаток цієї технології, що вона ні ефективна, будь в великих поміщеннях. То есть больше там, 200-100 там, кубов и э, во влажных помещениях. То есть это могут быть варочные цеха, прачечные и так далее, где влажность больше 80-90%. То есть там это будет не, неэффективно и будут последствия в виде конденсата. То есть, Ні в обычных, допустим, бытовых помещениях, производственных цехах. это, ну я не вижу никаких там проблем. Но кожне поміщення треба прорабатувати індивідуально. Мету економії запевняє Юрій собі не ставив. Все про що мріяв, не залежати від централізованої подачі енергоресурсів. На сьогодні їх споживати вдається лише частково. Далі над цим працює. Ну в основному вже всі, всі знають. что тут Юра, он химичит. У него постоянно свет горит. <laughs> Юра химик, он химичит. Мне это нравится. Вот согласитесь, сейчас это актуально. Допустим, 10 лет назад, когда я начинал, ну, это, ну, смотрели, ну, как, ну, не знаю, там, фантазер, непонятный, там, странный какой-то. Ну, просто, я, я в том, что странная, ну, как бы сказать, странность в том, что я свои мечты, как бы, реализую практически. Ну, когда видишь результат практически, да, ты понимаешь, что это ну, не просто фантазия. Есть такое понятие фантазер, есть понятие мечтатель. Да. Вот мечты есть, имеют свойство сбываться. Да, когда ты прилагаешь вот целенаправленные действия для их реализации, то есть пошагово поэтапно, да они как бы реализуются и, и все получается. До ентузіазму та працелюбності, які вже є, Юрію можна побажати хіба що удачі та практичного розуміння з боку держави, коли завдяки затребуваності подібних винаходів елементарний домашній комфорт для українців почне коштувати елементарно дешевше.